Привет всем, с вами я Project Team, и сегодня у нас анпакинг Lightning кабеля 1 метр от компании Apple для iPhone 5, 5s, 5c, для iPad 4 поколения, iPad mini 1 поколения, iPad mini 2 поколения и iPad Air, а также для iPod Touch 5 поколения. Кабель у нас поставляется в такой вот маленькой коробочке. Здесь у нас яблочко, написано Lightning to USB кабель, длина кабеля 1 метр. Здесь у нас написано, кто изготовитель. Сейчас камера немножко сфокусируется. Здесь можете видеть, кто изготовитель, кто поставщик в России. В России поставщик Apple Rus. С задней стороны у нас на нескольких языках написано тоже Lightning to USB кабель и сколько он по длине. Здесь нарисовано, как им пользоваться. Здесь у нас комплект, с чем работает, и снизу у нас наклеечка Apple с маркировочкой моделька, также длина и Decision by Apple in California. Ну и стоят еще различные маркировки со штрих-кодом. Давайте вскроем коробочку и посмотрим, что у нас поставляется еще с кабелем. Аккуратно, я его уже вскрывал, аккуратно вот это вот отдираете. Так, все аккуратно открывается внутри. Видите, вот так упакован у нас кабель. Вытягиваем. Вот он у нас 1-метровый кабель беленький. Его мы распакуем чуть попозже. У нас еще внутри идет в коробочке. Как видите, вот идут документации и все. В коробочке больше ничего нету. Здесь у нас идет такая документация, которая с маркировками сертификатов различных. Идет вот такая еще документация. И все, наклеечек с кабелями Apple не кладет, собственно говоря, как и всеми прочими аксессуарами. Да, с мышкой Magic Mouse Apple тоже не положила наклеечек. Очень печально. Да, если вы слышите какие-то посторонние звуки, типа криков, я извиняюсь, то у меня в коридоре так шумят. Давайте мы сейчас достанем этот кабель. Все так расклеивается. Кабель у нас, по идее, свободно достаться. С одной стороны мы его размотали, давайте размотаем его с другой. Все очень крепко склеено, какой-то хороший клей. Не боюсь. Очень практично упаковывает свои продукты. И вот мы спаковали наш кабель. Вот у нас идет 1-метровый кабель. Такие же кабеля Apple кладет в комплект с устройствами. Вот так у меня износился кабель от iPhone почти за полгода использования. От iPad еще хуже. Поэтому я купил этот кабель для iPad. Новенький Lightning кабель. Посмотрим, что здесь они на самом кабеле что-нибудь пишут. Да, здесь стандартный USB разъем 2.0, сколько помню, на Lightning. Сейчас посмотрим, что у нас на кабелях что-нибудь написано. Потому что обычно еще пишут Decision что-нибудь на кабелях.
Нет, на кабелях я никакой записи не вижу. А, нет. Вот у нас есть запись. С камеры сфокусируется. Я не знаю, видно вам, нет. Но там написано Decision by Apple in California Assembly in China. Ну, вот это вот такой у нас был комплект, который шел с кабелем. Коробочка в стиле Apple, беленькая такая. Макулатура, то, с чем был завернут кабель, и сам кабель USB to Lightning на 1 метр. Всем спасибо за внимание, подписываемся на наш канал, ставим лайки, вступаем в нашу группу ВКонтакте, фолловим нас в Твиттере, вступаем в нашу группу Facebook, а также подписываемся на Инстаграм, на мой Инстаграм, на Инстаграм Дениса. Всем спасибо, всем